Кстати, инициатива, с которой выступила Украина еще в прошлом году, она услыхана, и согласились представители ОРДЛО на эту операцию. Мы говорим о том, что мы готовы открыть места, специальные места, скажем так, пенициарные службы, где находятся люди, которые совершали преступления против собственности Украины. Те люди, которые э, есть в списках, э, которые подаются в рамках минских договоренностей, действительно, э, представители службы безопасности Украины, которые практически организовывают этот процесс, э, а также э, есть там и уполномоченные со стороны кабинета Лукивской уполномоченного по правам человека. А также самое главное, это все делается при участии ОБСЕ, как гаранта того, что мы действительно покажем тех людей, которые не хотят ехать на те территории. Многие из них, находясь на территории, где действуют законы, не хотят возвращаться туда, потому что фактически они понимают, что их могут опять отправить необъявленную войну против Украины, но мы пообещали в Минске, что мы это можем сделать, и самое главное, что мы докажем органу, что есть эти люди, мы их не обманем, которые по своей воле не хотят возвращаться, хотя являются, скажем так, по теми, кто подается нам в Минске. Яка цифра на сегодня полоненных украинцев? На сегодняшний день заложниками являются официально 128 человек, кто незаконно удерживается в Донецке и Луганске. Мы должны помнить также о том, что еще 10 наших героев фактически находятся незаконно в России. Мы тоже помним о них и ежедневно проводим работу. Василий Крицак проводил сегодня совещание на тему освобождения заложников. Как раз ему докладывали о ситуации, которая складывается вокруг процесса витирования. Слава Богу, что мы с сегодняшнего дня начинаем этот процесс. Я думаю, что в ближайшее время у нас будут определенные важные для всех результаты. Для нас очень важно планы по звильнению в месяцах и цифрах? Вы знаете, мы никогда не анонсировали, никогда не анонсировали даже в ближайшее время проводимая специальная операция, потому что люди, которые готовят такие операции, они фактически рискуют жизнью. Но мы надеемся, что процесс будет возобновлен, э, э, тем более, что Украина все для этого сделала. Дякую вам за разъяснение, за пределенный час. Юрий Тандит, радник головы был с нами на связку.